Сергей, расскажите про свой диалог с Ронни Колманом. Вот такой чувак. Вообще добряк нереальный. Это было на ФИБА, 12 год. Ронни Колман приехал, своя выставка была, там спортпит все. Меня интересовало по поводу силы, там, потому что хотелось понимания быть, как это. Я с супругой подошел, жена у меня по-английски как отче наш. Я задавал вопрос, она переводила. У меня был вопрос, Ронни, ну, я считаю, что ты, наверное, один из самых сильных э, атлетов, блядь, даже сильнее некоторых парлифтеров. именно в силовых упражнениях, там, Станова, присед, ну все видели его, фронтальный присед, блядь, не, не веса, Он говорит, э, на самом деле, э, я говорит, если брать разовый, да, у меня просто большая пауза между подходами, то есть лифтерская. Самый сильный среди нас это Дориан Яс. Да? Ронни Колман мне сказал. И практически все на Фибо признали, что Дориан Яс, его программа Хит. То есть минимальный отдых, максимальные веса. У яйца, условно говоря, приседа там был 200.